Здравствуйте, с вами Влог. Ничего святого, с Сергеем Поярковым. Я тот художник, который может обидеть каждого. Я объясню вам, почему нам наши союзники до сих пор так и не дали, уже скоро 2 года войне, самолеты F-16. Самолетов F-16 нам, по-моему, 4,5 или 5 тысяч, из них 2,5 на ходу. То есть дать 200 самолетов могли еще год назад. Но не дали. И я объясню, почему правильно сделали, что не дали. Мало того, количество установок «Хаймарс» исчисляется там более чем 10 тысячами у американцев. Нам дали их очень небольшое количество. Точно так же можно говорить о гаубицах, о танках, которых огромное количество, а нам дают минимум. Причина этому – Зеленский. Потому что Зеленский стучит по Украине, как по пианине, своим вот этим вот ермаком. Вот этот вот его ермак, которым он стучит по клавишам, это повод не давать нам, потому что таких, как говорится, не берут в космонавты. Таким, как Зеленский и вороватое окружение, стрёмно давать оружие в большом количестве, потому что они невменяемые. Потому что если они во время такой страшной войны ухитряются воровать как не в себя, как в мирное время не воровали, то поэтому давать F-16 в их руки стрёмненько. Согласитесь, на месте союзников любой вменяемый человек поостерегся бы. И тут возникает вопрос, а кто виноват в том, что у нас президент Зеленский, что у нас страной правит Ермак, что какая-то левая Арахамия с Татаровыми и всеми остальными Портновыми, есть рулящие, разводящие, смотрящие. Кто в этом виноват? Украинцы. Избиратели. В России русские виноваты, что Путин, понятно, калмыки тоже виноваты, что Путин их президент. Это вина немцев, что Гитлер был, канцлером, потом фюрером. Это кто будет решать эту проблему? Скажите, кто кроме нас эти проблемы создал и кто их будет решать? Никогда не придут американцы, немцы, французы или украинцы в Россию сбрасывать диктатора и строить нормальное государство. Поэтому к нам тоже никто не придет со стороны и не решит за нас. Это разве что мы, когда мы все-таки победим наконец в этой войне, мы возьмем за жабры свою власть и не дадим ей, как Януковичу, сдрыснуть в Подмосковье. А вот так вот по совокупности содеянного, по предварительному сговору группой лиц, отведем их туда, где им место. В суд. В честный, справедливый суд. И тогда следующая власть, только тогда следующая власть будет вести себя иначе. Почему Зеленский и его шобла так вольготно себя чувствуют, разворовывая деньги из помощи, из бюджета? Они плюют на бизнес, они хамят, отжимают. А потому что они видят, что никто из их попередников не поплатился. Скажите, то, что нам не дают F-16, разве кто-то виноват, кроме Зеленского? У вас есть другие варианты? Нет, пожалуйста, напишите в комментариях, кстати, не забудьте подписаться на мой канал, если у кого-то есть другие варианты. Кто виноват в том, что нам очень дозированно и осторожно, гомеопатическими дозами дают помощь? Правильно? Виноваты сначала наши избиратели, которые в 2019 году с дуру проголосовали за Зеленского. Я хочу вам напомнить, что по-моему, за неделю до 24 февраля, можете загуглить, Арахамия публично обвинил CNN, Reuters и все западные средства массовой информации в том, что они хуже, чем Соловьев и Скобеева, что они нагло врут про будущее вторжение, что они нагнетают, и это все вранье. Это Арахамия публично сказал. Верещук аж верещала, какие мы герои, мы разминировали 10 мест, 20 мест. Они гордились тем, что и их лидер орал, что не беспокойтесь, в мае шашлыки. Ребята, кто сделал Зеленского президентом? Не Путин и не Байден. Зеленского президентом сделали мы, украинцы. Мы, как нация, мы, как совокупность избирателей на выборах, привели Зеленского к власти. Поэтому
Путин увидел, что вот идеальная ситуация нападать на Украину создана. Все, что надо было делать для того, чтобы враг ступил на нашу землю, Зеленский сделал. И союзники на это смотрят и говорят: подождите, мы, конечно, вам как бы даем там, но честно говоря, вы же невменяемые. Вы же, кто вывел танковую бригаду с севера Киева? Зеленский. Он верховный главнокомандующий. Кто подписывал назначение всем вот этим предателям, которые онлайн сливали Путину всю информацию из СБУ? Нет, вы понимаете, что после этого давать оружие там в достаточном количестве стрёмненько. И поэтому они, глядя на невменяемую команду Зеленского, с его шоблой, давая каждый раз чуть-чуть, они понимают, мы рискуем, потому что фиг его знает, что придет в эту голову, потому что он же бегает, как клоун по сцене и кричит: да, если бы на моем месте он был какой-то дурачок, да, я же не лох, кричит Вова. И вы помните, как он отводил с позиции наши войска? Потому что ребята просто были в ужасе, говорят, мы обустраивали это годами. Это, вы понимаете, что это каменистый грунт Донеччины, вгрызались, мы обустраивались, и вот пришел этот хрипатый «я не лох» и сказал: вот все, оставляйте позиции, и они ушли. И поэтому наши западные союзники прекрасно видят, что происходило и происходит. И поэтому наша с вами задача, вот в то время, когда у нас украдено конституционное право на свободу слова, доносить до окружающих ту правду, которую прячут от огромного количества украинцев. Я понимаю, что это тяжелая задача. Я понимаю, что переубеждать людей, которые подсознательно не хотят признавать свою вину, которые цепляются за последнюю соломинку собственной лжи и желания отбросить чувство вины, которое у них где-то подсознательно есть, но они не хотят его воспринимать. Наша задача – это менять общественное мнение. Потому что как только поддержка Зеленского и его шоблы скатится к минимуму, тогда ситуация и будет меняться качественно. Поэтому они не зря украли у нас конституционное право на свободу слова. Они прекрасно понимают, что это самое страшное, чего они боятся. Они боятся нас с вами намного больше, чем Путина. Потому что их главный страх – это мы, которые пришли после победы и взяли и стали задавать вопросы, на которые придется отвечать. Поэтому, друзья, я, как и вы, ни на секунду не сомневаюсь в нашей победе. Благодаря мужеству, стойкости и героизму наших вооруженных сил, помощи наших союзников, которые нам ничего не должны. Да, но они не кричат нам: я вам ничего не должен. Они помогают, как могут, несмотря на то, что это хрипатое недоразумение, не вызывающее доверия. Наш президент, тем не менее, я не сомневаюсь ни на секунду, что придет тот день, когда мы отпразднуем эту победу. Поэтому не забудьте подписаться на мой канал, поставить лайки, оставить комментарии. А победа, друзья, обязательно будет за нами, потому что за каждым из нас персонально не заржавеет.